Я приветствую вас всех. И в продолжение темы, которые которая, был мой первый доклад. Да, сейчас речь пойдет о порче, о сглазе. Да, потому что это довольно больная тема для всего нашего общества. Вот такие комические объявления. Ну, подборка такая бывает в разделе юмора. Снимаю с глаз и вешаю на уши. Или там снимаю, точка, порчу. Вот часто, особенно что касается детей, то вопрос порчи из глаза он просто сплошь и рядом уже когда человек все-таки взрослый самостоятельный уже меньше таких обращений то он сам в себе более-менее разобрался вот и сейчас последним по-моему на последнем заседании Священного синода Русской православной церкви было принято решение не крестить, ну так рекомендовать не крестить детей в случае, ну, и, и не допускать крещения, точнее, там по сейчас не вспомню, о а детях была ли речь именно или вообще о крещении, скорее всего была речь. Не крестить, если человек приходит к крещению с каким-то таким вот намерением от чего-то как бы избавиться. То есть не, не от веры человек приходит к таинству крещения, а для того, чтобы там порчу снять с себя, грубо говоря. Вот на Востоке есть такое учение о карме. Знаете, говорят, против кармы не попрешь. Вот карма – это такое, значит, что ли, такой код, который заложен в человеке, и если эта карма испорчена, то у человека постоянно что-то все не так, что-то не ладится. Для того, чтобы себя как-то оберечь, как-то себя как-то защитить от вот этой вот порчи, потому что, ну, вот если карма еще чистая, потому что уже если испортили карму, порча на тебе, то, конечно, уже надо что-то делать, кого-то вызывать. Но еще до того, как лечить тебя от порчи и снимать с себя порчу, есть э, такие потуги, попытки профилактики порчи. Особенно вот для малышей и детей, которые еще не нарушили свою карму. И никто их не сглазил, никто не поворочил. Для этого расскажу вам историю. У меня теща, человек неверующий очень, и приехала она как-то из Подмосковья и привезла мне вот такую книженцию, называется «Молитвенный щит» какая-то вот церкви даже дама продавала эту книгу. Это очень сильная книга. Ну, у нас в книжной лавке в нашем храме продаются, по несколько вариантов молитвослов, которые тоже называются молитвами щит православного христианина. Я поначалу подумал, что это именно нечто такое, потому что там тоже были и утренние, и вечерние молитвы, вот были какие-то другие молитвословия, но основная часть этой книги была посвящена всевозможным заговорам. И целый раздел этой книги был посвящен тому, как изготовить молитвенный щит. Нужно было взять святую воду, взять свечи, там поставить, значит, в определенном порядке все и вырезать маленький картонный щит, и вот когда этот щит будет изготовлен в процессе вот этого заговора, потом этот щит зашить ребенку в одежду, и вот все, значит, в порядке будет. Ребенок защищен. Я был просто, возмутила меня это такая книга, я ее у тещи изъял в срочном порядке. Принес ей молитвенный щит православного христианина. Он говорит, вот мама, читайте и просвещайте. Вот. А эти все заговоры... Там была просто книга заговоров. Однажды так, также у меня была история. Мы студентами очень часто путешествовали автостопом. Поскольку у студента с деньгами всегда проблемы, точнее их вообще нет, ни проблем, ни денег. Вот. Приходилось изыскивать какие-то методы решения своих задач по поездкам куда-то с помощью остановки машин. Вот я ехал из Маргонии в сторону Молодечина, это вот север, северо-запад Беларуси. Останавливается машина. А я был в подряснике, потому что подрясник это просто... Беспроигрышный вариант, да. У нас даже говорят, не автостопом я, я поехал, а на подряснике. <свят> вот. И я стою в подряснике на выезде из города, останавливается машина, сидит женщина за рулем, такая уже, ну, зрелого возраста, где-то может к 50. Ой, как хорошо, что вы сели ко мне. А я уже хотела уйти. Я говорю, как уйти в смысле уйти. Вот все у меня плохо, вот хочу самоубийца, так сказать. Все у меня не ладится в жизни. Но в итоге, как оказалось, действительно, у нее проблем было много. И на самом деле она, вот если правду говорила, я уж там, конечно, не стал проверять, насколько она действительно никому ничего плохого не делала, а все плохое делали только ей, то я порекомендовал ей почитать книгу Иова. Вот. Вы, конечно, знаете историю многострадального Иова, который никому ничего плохого не делал, но у него стало очень все плохо. И причиной тому, что у него было очень все плохо, как раз-таки не была порча, не, была, не был какой-то сглаз. А была вот зависть сатаны, хотя, в принципе, сглаз это вот и есть зависть. Вот, но только с повеление Господня, только с попущения Господня. Господь говорил Садане, что вот все, что у него есть в имуществе, все в твоей руке, только его самого не трогай. Дальше вот ты можешь его плоти касаться, только духа его не трогай, жизнь его я тебе не отдаю. Вот. Ну, кстати, так Господь судил, что потом через месяца полтора я снова ехал этой дорогой, и меня просто, даже я не голосовал, меня просто остановила эта женщина, и сказала, куда вас подвести, она уже была на другой машине, сказала, что у нее все наладилось. Я это... не, не делаю себе саморекламу, что я снимаю порчу, но я был рад за эту женщину. Да, это еще вас немножко поразвлекаю, потому что очень утомительное сегодня наше уже мероприятие, особенно после обеда. Очень мне нравится, но это не анекдот, у евреев называется не анекдот, а хохма. В переводе с еврейского хохма значит премудрость. Вот такая хохма, когда к равину пришел один человек, говорит, что вот, Рибей, я хочу покончить жизнь самоубийством, потому что у меня все плохо, я не могу справиться со своими проблемами. Значит, что ему говорит, что Тора нас учит, что Бог не даст проблем больше, чем ты их можешь решить. Так что тут одно из двух. Или ты можешь решить эти проблемы, или это не твои проблемы просто. А если серьезно, то церковь предлагает альтернативу, альтернативу этому вопросу, альтернативу снятия порчи, как, как сказать, потому что порчи на самом деле церковь в порчу не верит, а церковь говорит о двух путях: пути жизни и пути смерти. Вот это известная книга Дидахи, памятник вот, первого апостольского века. Она даже, эта книга, когда-то в свое время входила в канон Нового Завета. Она как раз начинается со слов «Есть два пути, путь жизни путь смерти». И вот первый псалом, он, именно псалтид тоже начинается с повествования двух этих путях. Блажен муж и женидя на совет нечестивых и так далее. Вот. Он будет, словно дерево, которое посажено при источнике вод. Вот. И лист его не опадет, и все, что он делает, будет успешно. Вся щелика творит успеет. Вот. А нечестивее как раз-таки якоб прах его же восметает ветер от лица земли. И весь Господь будет правильным, а путь нечестивых погибнет. Путь в законе Божьем, когда человек уклоняется от зла и творит благо, вот это как раз и есть решение проблемы порчи. Вот еще такой аспект можно сюда приключить. Господь дал Израилю благословение и проклятие. Вот это тоже касается этого благословия двух путей, что идущий по пути благословения, он идет по пути жизни. И все, что он творит, будет успешно. А человек, навлекший на себя проклятие каким-нибудь способом, он, ну, получается, так сказать, у него нет на нем благословения. Он проклят. Хотя вот проклятие это на самом деле очень серьезная вещь. Вот когда пионеры принимали клятвы, клянусь, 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 никто не задумывался, что клянусь, это значит, если я так не сделаю, я себя проклинаю, То есть я проклят буду. Поэтому священник в разрешительной молитве на погребении он как раз-таки в первую очередь призывает милость Божию на почившего, и чтобы Господь разрешил его от всякой клятвы, от всякого проклятия, будь то своего личного, будь то родительского, будь то священнического. Это, конечно, вопрос проклятия очень серьезный, и мы не снимаем его. Мы не говорим, что нет, не бывает проклятия. Вот это то, что люди иногда называют порчей, это, скорее всего, проклятие. Ну, когда вот у человека все никак не клеится. Мы знаем, что Господь даже до четвертого поколения может наказывать э, чат грешников. Вот. Так что это как вариант, что мы можем предложить человеку, который пришел к нам с просьбой разрешить его порчу, снять с него порчу, мы можем предложить ему вот это богословие двух путей можем ему направить на путь в жизни. Ну и, конечно, в первую очередь, уже все об этом говорили и будут говорить, что без веры в Бога, без личного опыта вот, помощи Божией, такие вопросы решить невозможно. Только Господь вот, может человека преобразить. А от человека только зависит, идет он к Богу или идет он от Бога. Спасибо, Господи. Надеюсь, я не сильно вас...